На конкурс дети читают стихи. Куркина София, 7 лет. Константин больной, снежинка. Светло-пушистая, снежинка белая. Какая чистая, какая смелая. Дорогой бурной легко проносит. Не ввысь лазурную на землю просит. Лазурь чудесную она покинула. Себя в известную страну не сдвинула, в лучах блистающих скользит у меня, средь хлопьев тающих сохрана белая, под ветром веющим дрожит, метается, на нем лелеющим светло качается, его качельные неуфесны, с его метельми крутится весны. Ну вот, кончается дорога дальняя, земли касается света кристальная. Лежит пушистая снежинка смелая, какая чистая, какая.